Ребят, всем привет! У нас Silver 600 появился в гараже. В общем, у него проблема. И как говорит хозяин, он точно не помнит. Показывал нам аукционный лист, там было написано шум-вариатор. Или вариатор-шум. Шум-трансмиссия, левая. Ну, что-то такое. Сторона. Что-то такое, Левая да. сторона, шум-трансмиссия. И когда он к нам приехал еще с улицы, я пошел его встречать и услышал какой-то грохот. Явно ненормальный. И он не помнит, было так всегда, либо появилось. Но, скорее всего, было так всегда. Ну и, в общем, наверное, услышим мы сейчас звук. Давайте послушаем. Но сейчас он холодный. Я думаю, что немножко масло густое еще. Да. Сейчас он прогреется, будет более... Короче, сейчас разберем вариатор. Первым делом пошатаем еще раз. И давай прогреем его. Давай прогреем, чтобы был более явный звук. Так. Сейчас мы его прогреем и... Ну, вариатор мы снимали уже. Надо все равно разбирать, чтобы тяжело не было. Вариатор мы уже снимали, диагностировали, слушали стетоскопом. Вариатор, без вариатора звук то же самое, абсолютно. И есть люфт коленвала. Он вот такой, это нормально, а вот такой ненормально. Ну, поперечный люфт, да, не продольный. Ну вот он совсем чуть-чуть прогрелся. И звук уже более явный. Ну, соответственно, будем сейчас снимать двигатель и разбирать его. Был куплен за 300 тысяч рублей с пробегом 16 или 17 тысяч. Сейчас 23 или сколько? 24. Он даже этот загорелся, значок замены ремня. Это АБС. А, он его сбросил. Сбросил он его. Это нормально. Это практически у всех так. Ну да, коленвал центрируется как бы с помощью картера. А вот такого лифта, ну его не видите сейчас на видео. Так, вот упираю туда, но зато его слышно. Да, чуть-чуть видно. Ну, Ага. как бы Такого не должно быть. люфт есть. Наше предположение, что либо шатунные подшипники, либо коренные, которые стоят в картере вот здесь. Так, я так предполагаю, что надо здесь нам снять вот эту консоль. И я думаю, что, наверное, она крепится вот этими 6 болтами. Да, но надо еще. И еще вот это подрамник. Ну, короче, снимать колесо нужно, аморты. Все это отсоединять, и, скорее всего, двигатель вынимается вот сюда. Очень вероятно. Так, наши действия снимаем. Пластик боковой сняли с колесо, подрамник, вот эту вот ногу всю. Здесь внутри под вариатором 6 вот таких вот болтов. Откручиваем с амортизатора, и все это снимается. В общем, двигатель здесь стоит на подножке, а рама, она просто не как у Симов. На Симе вытаскиваешь раму, вытаскиваешь двигатель, и рама остается на подножке, что на самом деле удобно. А вот это не очень удобно. Итак, двигатель снят. Сняли все эти оси, попытались их собрать, как все это было. В общем, крайне неудобно, просто крайне неудобно, что
рама просто валяется. А здесь двигатель с подножкой. Это тоже крайне неудобно. Поэтому этот скутер будет у нас стоять как минимум месяц. Потому что неизвестно, сколько будет идти запчасти. Это тоже крайне нежелательно. Он разлит антифриз. Сейчас это надо будет все собирать. Собирать все. И приступим к разбору движка. Чисто довольно-таки. Да. Короче, процесс разборки не буду снимать. Сейчас надо на самом деле это быстренько помогать ему. И когда будем снимать цилиндропоршневую группу, конечно, естественно, покажем поршень, кольца, что с ним. Так, Герман делает коробку для толкателей клапанов. В общем, здесь снимаем постель и вынимаем вал с шестерней. И нижнюю, верхнюю и нижнюю. И сейчас все толкатели, пружинки будем и клапана класть так, как они стояли. Вот в такую коробку специальную. Сейчас скидываем башку. Ну, держится на шпильках. 6 шпилек, 6 болтов, 2 боковых. Ну, по сути, ничего. Но сначала откручиваем эти, если кто не знает. Маленькие. Это естественно, это везде так всегда одинаково. Успокоитель неплох. Натяжитель вроде бы тоже, но там надо будет посмотреть его, разбирать. Сейчас обратили внимание. Прям песок. Вот прям видно. Это не топливо, ребята. Это прям песок. Вот он, песчины кварцевые. То есть На палец соскреби и на палец и не болтай рукой, потому что я на приближение работаю. Не сгорает песок, который попадает. ну, не весь, так скажем, сгорает. Крупная фракция, она вот как глазурь сюда налипла, нагорела. Вот она прям такая, как наждачка шершавая. Угу. Да, он как наждачка реально. Вот так даже берешь и пальцами. Просто это не топливное. Вот топливное у меня сейчас на Peugeot. Я сейчас ГБЦ и поршневую смотрел. У меня машина, как ни странно, ребят, в сервисе. Да, это нормально. Так, здесь, в принципе, так на вид нормально, но мы еще прольем головку. Посмотрим на ее текучесть. Но в любом случае будем ремонтировать ее. Да, это в любом Притирать случае клапана. Перебирать. Маслосъемный в любом случае меня. Да, странно, конечно, здесь. Так, что нам надо? Даже стой, Подножку? стой, тормози, подожди, Герман. Ну-ка, опусти цилиндры вниз. Потихонечку. Все, тормози. Да, прихват есть. Угу, вот так видно. Да, вот, кстати. вот отсюда смотри. Вот так, да. Ага. Очень странно, кстати. Ладно, сейчас будем разбирать, смотреть. И вверху. Так, сняли колокол, купили болт 20 на 1,5, вставили. И, в общем, таким образом его и выкрутили. Герман, давай шатай этот коленвал. Я его мотор коленвал шатал. Ну-ка. Да вообще. Подожди.